Здорово, пацаны. Здорово, ребята. И сегодня у нас новый выпуск. Смотрите. Вован, доброе утро. Привет. Как настроение? Боевое. Шик. Какие планы на день? Да шо, сейчас проверю клапан холостого хода здесь. Так, А потом же тебе надо сделать эту компрессора. так. Штучку вот эту. Ну это все за полчаса, а дальше? Да не за полчаса. А он тебе уже плиту привез голову? Поставил голову на место? Ну вот он сейчас будет уже. Макс, давай лайфхак по замесу раствора. Ну, по стандарту у нас как бы 1 к 3, но туда он становится как бы средней крепкости. Для заливки, ну, вот, например, под машину в гараже, если у вас уже подстилка там щебень, гранатсев или битый кирпич, вам в принципе достаточно 1 к 4. Как раз первый слой хорошо усядется, как раз усадка будет нормальная, и он быстро не сгустеет и не начнет трескаться. Если у вас 1 к 3, в зависимости, какой у вас вес машины, сколько будет у вас машин там стоять, в зависимости, какая будет нагрузка на этот раствор. Я даже полы заливаю 1 к 4. Так. Ну по замесу все-таки расскажи. Вот ты лопатой сейчас махаешь, смотри. Ну, это, конечно, тяжеловато, когда цемент насыпал, сразу водичку. Ага. Водичку налил и давай песочком. Вообще удобнее, самое удобное это сухой цемент, сухой песок, сразу перемешать, потом добавляешь водичку, легче уже вымешивать. Легче и по времени меньше. А теперь приходится вот так. Некоторые люди добавляют там гипс немножко добавляют. Вот если одно ведро песка, 4 ведра песка, одно ведро цемента, то где-то жминка гипса кто-то добавляет. Ну это еще там советские методы. Нефункциональный этот стол, ты понимаешь? Вот так хочется вот так все скинуть с этого стола просто. Всем привет или как? Да, здравствуйте. Передаю привет кому-то. Всем Маме. подписчикам и канала Чекхай. Жене можно. Жене, друзьям, Передаю родственникам. привет Жене. Да, расскажите, пожалуйста, что вы делаете. То вот обороты не показывает. Так, Разбираемся. диагностируете? Когда-то показывали, сейчас перестали. Ну вы диагностируете? Ну, разбираюсь, да. Ну и как успехи? Расскажите, на Пока какой вы никак. стадии? Пока никак. А что вы сделали? Что сделал? Разобрал. Так, Интернет не работает. Вот. привет, Витек. Здорово. Что вы, пацаны, как дела? Все купили, все гуд, но у нас один косяк. Что такое? Подшипника на коленвалу нету. Один подшипник, получится как получилось. Я привез Диме на перепрессовку коленвал. Так, На нем был подшипник. Я его специально снимал, потому что с картера коленвал не хотел вылазить без подшипника. То есть подшипник мешал вытянуть коленвал. Этот подшипник снимается еще с завода. Его, когда любой человек делал со стороны зажигания, этот подшипник, этот коленвал снимался с подшипником и запрессовался вместе с подшипником. Дима, когда его перепрессовал, он его снял для того, чтобы нормально перепрессовать, балансировать. Он его снял и забыл его поставить. Я когда забирал, я провтыкал, что его нету, сейчас позвонил, назову, какой стоит этот подшипник, расскажу ему, какой его размер. И Витя поедет его забирать, если он, конечно, успеет. А нет, придется сейчас по максимуму, что успеем сделать, и тогда ехать в воскресенье забирать с росточки цилиндры, и тогда собирать уже половину. Это то есть на день, не факт, что за воскресенье получится его запустить. Мало ли что какие-то мелкие косяки появятся. Ой. Меня это бесит.
Потому что расчет был, то, что сегодня мы собираем блок, в воскресенье забираем поршневую, я завожу его, и приезжает владелец по возможности, я ему показываю, по его желанию, мы делаем, что он еще хочет, там поворотники ставим, собираем мотоцикл, и он уезжает. Или же он приезжает на машине, забирает его в машину, ему грузят. Был расчет такой. А теперь получится как? В воскресенье не факт, что это получится его отдать владельцу и завести, потому что мало ли какой-то еще косяк вылезет. Да, ну смотри, сразу тебе скажу, что в машину грузит это не вариант, это нам не подходит. То есть Надо на нем уехать. тебе правильно? по-любому его нужно запустить, ты Ну, я понял? запустить его хочу, но я же имею в виду, что надо поворотники что-то, либо если он салай, он меня попросил перебрать его, сделать так, чтобы он ездил, проверить его, подсоединить проводку по зажиганию, чтобы он ехал. Я спросил поворотники подключать, он сказал, нет, сделать мотор. Чтобы он заводился, ездил, работало сцепление. Да, всё не, ну чётенько. поворотники надо подключить, что ты Поворотники, спрашиваешь? потому что рукой ему будет тяжелый это мотоцикл, Ява там у него... Да это вообще не, Ну, с рукой не вот надо это об наше этом движение разговаривать. дебильное. С Зачем? рукой Зачем? вот С это какой рукой? ехать. Поворотники не надо спрашивать, их нужно делать. Их нужно делать. Сейчас мотором закончу Да. по максимуму, тогда займусь поворотником, хоть что-то Ну сделаем. давай. Мне это не кайфует. Витек, Я от этого не кайфую. помогай давай, ты видишь, Макс, он уже... Максим, чеки сейчас дам. Да ладно, Макс, все нормально. Ладно, как потом день. до вечера. Он Вове отчет потом, А окей? Вова сказал вам. С днем рождения. Спасибо большое. Как ты себя чувствуешь? Это нормально. Я в плане ответственности за свою жизнь, как ты себя чувствуешь? Не понял. Ну, постарше есть какие-то Да, особо мысли, нету мысленные, таких, да, ничего такого. всё плавно, да? Всё Есть, плавно, как есть. одинаково, как и раньше. Ничего не изменилось. Я такой же пацан, как и раньше. Ну, за свою и за чужую жизнь моих родных я, конечно, в полном ответе. Ну, как и обычно. Никуда не сдвинулось в минус и в плюс, ничего не сдвинулось. Я знаю, что я всегда был в ответе и остаюсь также в ответе. Вот. А не чувствую себя взрослее, чувствую старее на год, короче. Вот. 28 лет. Блин, так быстро летит время вообще. Я не то, что я рад, я наоборот, скорее всего, не рад, потому что, блин, уже 28 лет, капец, где так время быстро летит, вот. Так что, поспрашивай что-нибудь, что-нибудь. Что, короче... Где гости? Все к 5 подойдут туда? Так на 10 человек, кстати, мало, понял? Мало на 10 человек. Мало. Да, потому что у нас тут уже 10 человек. Сейчас еще придет Лолита, Юля, короче. Борода с Лизой придет. Сахам придет. Вон пацаны все вот тут. Конечно. Ну, вот, потом Макс, может, придет. Потом Давид сейчас подъедет. Ну, годится. Ну так смотри, уже там не на 10. Ну мы на 15 человек запаслись едой, по крайней мере. На 15 человек. Плюс это самое, неприкосновенный запас еще человек на 5. Плюс консервы в погребе. То есть, не пропадем, А Вован. расчет за это когда? Завтра, наверное, да? Как завтра? Сегодня? Сегодня надо расчет. Конечно, сегодня. Ирина Николаевна погнала тоже, занималась везде, в мясном, везде, чтобы же нарезку там, я ж уже посмотрел, там и балычок, и колбаска, все такое, качественное. Сырочки там и все. Оливьюшку там Вита крошит. Ну, короче, это ж можно будет как-то разобраться, потому что у меня с собой сейчас денег нету, понял? Сейчас машину провезут. А бухло. А вот бухло надо отдельно, Ну, ты Вован. понимаешь? Ты понимаешь? Я-то понимаю, ты понимаешь? Но мне-то не пью. И тебе легче. Вот, но я понимаю, что бухло надо. На 15 человек точно, причем разное.
видите, У ребята, нас уже 1,5 часа, как какой я пунктуальный человек. ведутся съемки 7 видеоуроков. утра, 7 утра. 7 утра я пришел открывать ворота первым. 7 утра. Да, Злат? А что ты ворота не открыл? Что ты ворота не открыла? Ведутся съемки уже, да? Видеоуроки. Видеоуроки ведутся. Ты в полный рост уже всем рассказываешь, как крутить провода, паять, там, ремонтировать, чинить. Да. Ну что, Да ну шо ж. Короче, зашел я ж вот этим пакетиком чудо, понял? Ну. Чудо. Ну, там хавчик, и у меня со вчерашнего дня остался энергетик, понял? ну, Вот, а я на самом деле пошел купить сигарет и пополнить счет пацанам, скинуть денег. Я же выхожу через эту фигню, ну, там, где вот эти датчики, понял, что, ну, не турникеты, а вот это, что, знаешь, пикает, если кто-то что-то да. украл. Прикинь, запищало, понял? А я ж чудо с этой фигней. Вот. И охранник, типа, а ну иди сюда, типа. А я только сигареты купил, понял? Блин, что тут происходит? А что все выключено? Кто выключал здесь? Сахан. Вот. Я не помню, что происходит. Вот. Типа, а ну иди сюда. Я же ну иду. Что там? Он показывает, понял? И видит этот энергетик, короче. А у меня в чеке только пробиты сигареты. Вот. Говорит, а что вот это не оплачено? Я говорю, так это я из дому взял. В смысле из дому? Вот оно, короче, у нас на полках такое стоит. А у тебя только та штука. Я говорю, блин, ребята, посмотрите видеокамеры. Я вообще прошелся и сразу на кассу пришел. Постояли, что-то поговорили, отпустил меня, короче. Не ходите с товарами, которые вы можете купить в магазине, в тот самый магазин, короче. Ну что, пацаны, в 2 словах, Макс, что с мотоциклом, что там? Уже сейчас уже надеюсь, что ничего не произойдет. Все То есть путем? ничего плохого. Ага. Потому что собрали на герметике, ну, посадили на герметик, все Так. положено 2 половинки, в каждой половинке коленвалы посажены, все правильно, новые подшипники, новые сальники, крышки на герметике загерметизированы, просто идеально. Вывели коленвалы, они же там выведены вообще, от подшипника они выводятся. Но мы их из-за того, что здесь было без стопора, стопор купили. А вот стопорная на полуавтомат, так и я не нашел. Это на вот этом валу, там полуавтоматическая. То есть он дальше, хозяин будет дальше ездить на обычном сцеплении на рычажке. Потому Понятно. что пока не могу найти. Это надо либо к токарю обращаться, ему показывать, но это уже когда мотоцикл на ходу будет. Ага, А я... сейчас будем потихонечку... вот. Что за сегодня успел сделать? Честно? Ну, конечно. Да такие, нихуя. Не, ну что, Мазду покрасил. Мазда, так, БМВ так. тоже чуть-чуть почухали. Может быть, еще сегодня и покрасим. Витек, что ты за сегодня успел сделать? Помочь. Кому ты помог и в чем? Макс с мотоциклом. Так, что еще? На шиномонтажке научился? Чуть-чуть. Так, что еще? В школе был. Лаван, что ты за сегодня успел сделать? Там много чего я уже сегодня. Ну, расскажи, пожалуйста. Заказал люк на Subaru. Так, Так. Проехался, протестировал Cherry Tiggo. Так. Решал какие-то вопросы. Помог тебе. С самого утра, кстати, твоими вопросами я только и я занимался. тебе искренне благодарен, Вован. Вот. Теперь благодаря тебе работает компрессор. Теперь у меня вот Audi стоит. Сейчас мы ставим полицейскую, короче, дудку туда, понял? Так. То есть нажимаешь кря-кря, ха-ха, остановитесь. По правой стороне, короче, вот ставлю. Ага. На тачку КГБ, понял? Понял. Сейчас 5 часов, уже отдал одну машину, сейчас приедут за второй машиной. Ну, такое. Добрый вечер.
Что вы за сегодня успели сделать? Да ты ж видел. Черри выгнали. Так, Вот, а сейчас отдыхаю. Ну не от черри отдачи. Сахан, Да. что ты за сегодня успел сделать? Ну, много чего-то. Ну, перечисли, пожалуйста. Ну, во-первых, дворники ремонтировал на двигатель. пацаны, не орите, дайте мы у нас итоги. Дворники ремонтировал, а потом блок управления сделал, потом убирал все улицу. Потом на шиномонтаж там менял 5 колеса. Теперь суппорта продаю. Это уже пошла реклама. А потом... Суппорта продаю. Так, На правах рекламы. И после этого буду заниматься с Вован Audi. Вован сам все сделает. Ой. Замкнули блок управления, получается. Вот видно, прикуривали машину. Вот, и видно, как провод плюсовой вот сюда дотронулся. И вот тут загорела дорожка. Вот я ее сейчас восстановлю. Hyundai Elantra 2010 года. Сейчас мы вместо дорожки перемычку кинем. Я сейчас ребятам покажу, подписчикам, чтобы знали, что в лайве все происходит. Ну, я говорю, что она может не заработать, этот блок управления, потому что изнутри, получается, вот дылда такая здоровая. Вот здесь это все радиатор, это к воздухану крепится и потоком охлаждается воздух. Вот термопаста. И вот здесь оно все проклеено изнутри термопастой. То есть там залито все термопастой. Я не мог поднять, подорвать эту плату, потому что оно все сидит на термопласте. Середина держится. То есть края подрываются, так я могу просто поломать плату. Но будем надеяться, что я сейчас восстановлю эту дорожку и все будет работать. Если нет, новый блок управления. Так, тут ножку надо чуть-чуть подрезать, потому что она сильно длинная, чтобы она на соседнюю ножку не замкнула. То есть обрезали ножку, припаяли. Нет, не припаяли. Мне нужно чуть-чуть присесть. Потом почистите, ребята, потому что олово и то, что я отгрызал, проводки, они могут на плату попасть и где-то замкнуть. Обязательно все этого все почистить. Или нормально? Нормально, ну так нормально просто. Ничего страшного. ты рад? Магия. Давайте, ребята, подписывайтесь, ставьте лайки. Нам не хватает вашей активности у нас на канале. Хотим видеть много-много подписок, много комментариев. А то такое, как для себя снимаем, знаете, реально. Ну, уже ж надо. Вот, подписываться и ставить лайки. Комментировать и респект, короче, всем от вас нам.